ремонт настольной лампы. Накаливание. Нужно зачистить провода. Вот. Сгоревший лампы. Ждем. Такие кусочки. Он сгоревший. Все. Блять. Это была мойка. Сейчас зачистим тут. Вон как высох. Не знаю. Так. Наверное, хватит зачистки. Вот. Плюсового. Правда, страшно. Немножко обгоревший. Это помыть. Так, один провод зачистили. Сейчас второй зачистим. Второй еще хуже. Так. Эта штучка. Сейчас ее самое главное правильно. Найдите, не перепутать. Клемма. Вот это. Раз. Два. Три. Есть. Все, за провода зачистили. И правда немножко обгоревший. Теперь будем собирать. Сейчас. Это хватит? Хватит, наверное. Его еще немного почистить. Он чистится. Хватит. Где? Этот провод. А.
наверное, подожди. Самое главное, попасть еще. Такая шайбочка. Плюс может немножко выровнять. Сейчас. Выбираем эту штучку. И патрон. Собираем. А, еще я забыл такую штучку надеть. Вот. Там все изолента еще. Я. Одинаковая. Надо немножко обговорить. Сейчас. Так. Чё, провод какой-то кривой. Высох. Высох. Тягиваем. Так. Натянем. Вот есть. Ага, где-то здесь. Где она? Вот она. Этот. Макнула немножко изолентой.
разрезает.